Глава 896. Литое тело святого зверя. Святая бесконечного неба постепенно ускорила свои заклинания и протянула палец к котлу, приказывая его крышке взлететь в воздух в полоске лазурного света. Затем из котла вылетели сверкающие песчинки и окутали алтарь, очаровывая всех присутствующих зрителей. Святая при виде этого прекратила заклинание и указала на закованного бизона на алтаре. Во вспышке света серебряные цепи сжались, плотно врезаясь в плоть зверя, пока не порезали его, как 1000 лезвий, разделив зверя на более 100 кусочков и наполнив воздух запахом крови. С серебряных цепочек стал стекать лазурный песок, плотно окутывая алтарь. Затем труп бизона начал пульсировать лазурным светом, потому что песок постепенно поглощал его плоть, что поразило присутствующих. Шар зеленого света внезапно вылетел из трупа бизона и выстрелил в воздух. Это была первичная душа, которую лазурный ветряной бизон усиленно культивировал в течение многих лет. Но прежде чем душа смогла отлететь далеко, с алтаря вырвалось несколько лучей и погрузило ее в поток песка внизу. Спустя промежуток времени, за который можно было закончить обед, труп огромного зверя полностью исчез. Все его плоть и кости были поглощены лазурным песком, и в каждой песчинке была его кровь. Когда святая увидела это, она спокойно взмахнула рукой в направлении огромного питона, и цепи натянулись вокруг него, молча неся его к вершине алтаря. То же самое произошло и с питоном. Когда плоть и души двух демонических зверей 7-го ранга были уничтожены, лазурный песок превратился в облако крови и завис над алтарем. Затем святая сделала жест заклинания, заставив огромный котел отплыть от алтаря. Она повернулась к двум культиваторам, поздней стадии зарождающейся души позади себя, и сказала уважительным тоном: «Я собираюсь начать призыв святого зверя. Пожалуйста, одолжите мне свою силу». Элегантный мужчина улыбнулся и спокойно сказал: «Конечно. Мы сделаем все возможное». Женщина с фиолетовыми волосами также сжала губы в улыбке. Святая кивнула и подняла руки, а затем несколько раз щелкнула пальцами по формации, создавая магические заклинания. Вскоре формация засветилась ярким светом активации. И огромный котел над алтарем, и заклинания под ним синхронно запульсировали лазурным светом. Лазурное пламя на котле ослабло. Святая сделала полшага вперед и подняла голову, произнося загадочное заклинание. Затем двое великих бессмертных положили руку на плечи святой и медленно направили духовную силу в ее тело. Тело святой пылало серебряным светом, и на ее лбу появился узор дракона с головой вала. Она сложила руки вместе, а затем открыла их, выпустив 2 луча чистой духовной силы в котле. Котел начал вращаться сильнее, поглощая белый свет. Вскоре он начал извергать туман лазурного света, из которого постепенно начал формироваться шар лазурного света, увеличиваясь в размерах. Со временем все больше тумана концентрировалось в шаре, а сияние становилось ярче. Выражение лица святой стало мрачным при виде этого. Лучи света из ее рук изменились в размерах, как будто пытаясь управлять котлом. Двое великих бессмертных продолжали вливать духовную силу в тело святой, не осмеливаясь остановиться или пренебречь своей задачей. С течением времени шар света становился все более ослепительным и начал издавать резкий вопль. В этот момент окружающая их формация начала гудеть, непрерывно испуская лучи разноцветного света к лазурному шару. Святая с абсолютной сосредоточенностью на лице начала ускорять заклинание. Некоторое время спустя шар света сжался, а затем взорвался, превратившись в сверкающее лазурное солнце. Как только оно исчезло, в воздухе появилась лазурная дыра размером с яйцо. Дыра просуществовала всего несколько секунд, а затем исчезла. Вскоре из дыры вырвался алый свет и ворвался в кровавое облако сверху. Алый свет был магнитом для кровавых песчинок в облаке, притянув песок к себе одним махом, превратившись в огромный извивающийся малиновый кокон. Бессмертные парящего племени, наблюдающие за этим, были ошеломлены при виде этого. Святая молча указала на огромный котел, и из него вырвалось бесчисленное количество лазурных нитей, которые обвились вокруг алого кокона и потащили его в котел. Затем на котел опустилась крышка. Лазурное пламя вокруг котла достигло 10 метров, полностью окружив его. Затем магическая формация под алтарем начала мерцать ярким светом и конденсировать удивительную духовную ци, медленно вливавшуюся в пламя. При виде этого святая вздохнула с облегчением. Затем она повернулась и сказала: «Ритуал прошел гладко. Однако нам нужно будет подождать месяц, прежде чем мы сможем увидеть результат воплощения святого зверя. Хотя воплощение святого зверя не сможет долго оставаться в мире смертных, оно будет здесь не менее недели. Этого будет более чем достаточно, чтобы святой зверь нашел иностранного культиватора. После того, как тело святого зверя будет завершено, 2 великих бессмертных и я возглавим охоту за чужеземцем.
перед этим все должны отдохнуть и хорошенько подготовиться. Естественно, бессмертные парящего племени не возражали против этого и стали расходиться по своим резиденциям. Однако были среди них и особо любопытные, которые не удержались и взглянули на огромный котел. Вскоре в этой запретной зоне остались только святая и двое великих бессмертных. Господин Даосист Сюй, бессмертная Сун, святая обратилась к двум культиваторам на поздней стадии зарождающейся души. Я должна побеспокоить вас охраной котла в течение 2 дней, чтобы предотвратить что-либо неожиданное. Конечно, сразу же ответила женщина с фиолетовыми волосами, мы не хотим, чтобы наши 10 лет усилий потерпели неудачу, находясь всего в шаге от успеха. Элегантный мужчина кивнул, не говоря ни слова. Святая расслабилась, услышав это, но затем серия громовых рычаний слегка потрясла котел и заставила ее лицо застыть. Вскоре 3 присутствующих культиваторов переглянулись между собой и быстро сели со скрещенными ногами вокруг алтаря. 2 дня спустя храмы бесконечного неба сотрясли звуки колоколов. Множество низкоранговых культиваторов и племен, которые все еще оставались в храмах, смотрели на них с удивлением. После этого более дюжины световых лучей пронеслись по небу и полетели на юг. Хотя световые полосы распространялись быстро, и никто не мог видеть, кто был внутри, но было очевидно, что ни одна из них не могла принадлежать низкоранговых культиваторам. 3 дня спустя лазурная полоска пролетела над южным концом небесной водяной реки, самой большой реки бесконечных небесных равнин. Она сделала круг над поверхностью воды, открывая вид алого дракона с головой вала. Длина водяного дракона составляла всего 10 метров, а его тело покрывал слой слабого лазурного света, скрывая его истинную внешность. Святая бесконечного неба парила над его головой, осматривая поверхность воды. Мгновение спустя с неба вспыхнуло несколько световых полос, и появились 2 великих бессмертных. «Госпожа Лин, нашел ли его святой зверь?» — спросила женщина с фиолетовыми волосами. Святая ответила: определенно. У этого человека с собой столько золотых прожорливых жуков, что он не сможет спрятаться от святого зверя. Он не ушел далеко отсюда. Этот человек действительно хитер, раз смог сбежать, когда святой зверь погрузился в воду. Именно так он смог скрыться от нас так много раз. Вперед! Хорошо, холодно ответил элегантный мужчина. Я также хочу посмотреть, действительно ли он старейшина секты рассеивающийся инь. Его уже поразила ладонь вечного бессмертия брата Ху, но ему по-прежнему удается бежать от нас. Я действительно хочу увидеть, на что он способен. Я слышала, что он выглядел довольно молодо с совершенно обычной внешностью. Я также хочу посмотреть, кто этот могущественный персонаж, сказала женщина с фиолетовыми волосами. Поскольку вы двое так нетерпеливы, в погоню, усмехнулась женщина в серебряном одеянии, а затем на ее лбу появилась серебряная метка. Используя какой-то древний язык, она с уважением заговорила со своим святым зверем под ней. После этого святой зверь фыркнул и взлетел в полоски лазурного света. Другие культиваторы при виде этого поспешно последовали за ней. Они пролетели над рекой более 200 километров, прежде чем нашли участок узких речных каналов. После этого из воды появилась слабая малиновая полоска, которая метнулась вдаль, а затем внезапно исчезла. Святая подождала, пока 2 ее компаньона догонят ее, и сказала: «Нехорошо». Чужеземец что-то почувствовал и использовал секретную технику уклонения. Сейчас он за 100 километров. С ним будет трудно иметь дело, учитывая, насколько у него мощное духовное чутье. Остальные слишком медленные. Давайте двинемся вперед и заблокируем его путь. В противном случае его будет сложно снова выследить. 2 великих бессмертных не возражали. Они быстро подняли руки и отправили голосовую передачу тем, кто следовал за ними. Затем все 3 продолжили преследование чужеземца на максимальной скорости. Хотя они были так далеко и не могли зафиксировать свое духовное чутье на чужеземце, воплощение их святого зверя обладало глубокими способностями. Все 3 были прямо у него на хвосте. Погоня продолжалась целый день. Хотя Хань Ли использовал технику кровавого теневого уклонения, чтобы сбежать от них, они вот-вот должны были выследить его снова. Хань Ли был вынужден трижды раскрыть свой уровень культивации, и теперь, когда он все еще не смог избавиться от них, у него стало тяжело на сердце. Глава 897. Мощный враг. Старший, я уже трижды сбегал от этих культиваторов парящего племени и каждый раз оставлял большое расстояние между ними, но они всегда находят меня. Неужели у них есть какая-то техника укрепления духовного чутья, которая находится за пределами техники великого развития? Как они могут видеть меня так далеко? Спросил Хань Ли, его лицо было смертельно бледным от напряжения.
В этот момент Ханли уже снял печать ограничения души и летел по воздуху в виде лазурной полоски света. Он сделал это уже 3 раза, чтобы каждый раз использовать технику кровавого теневого уклонения, в результате чего его тело было на грани. Если бы он не использовал несколько высокоранговых секретных техник, чтобы принудительно подавить побочный эффект зловещей ци и дюжину капель тысячелетнего духовного молока для восполнения кровавой сущности, из-за использования кровавого теневого уклонения, Ханли боялся, что не смог бы сбежать. Под таким напряжением он уже потерял 3 года культивации. Если бы не множество таблеток, которые он принимал, вполне возможно, что он опустился бы на целый уровень ниже в своей культивации. Теперь, когда его тело было на пределе, а культиваторы на поздней стадии зарождающейся души все еще преследовали его, он был на грани между жизнью и смертью. Но прежде чем он понял, как бессмертные из парящего племени выследили его, он поспешно использовать технику кровавого теневого уклонения, в противном случае они бы обязательно догнали его. Выследили его. Монарх расщепления души холодно фыркнул. Хотя я абсолютно уверен в своей технике великого развития, я не осмелюсь похвастаться ей как техникой для развития духовного чутья номер 1 в мире культивации. Не так много людей обладают способностями выше моих, но они существуют. Так что и существование такой техники не стоит исключать. Однако те, кто гонятся за тобой, выслеживают тебя другим способом. Они выслеживают тебя нечеловеческими методами. Услышав это, Ханли внезапно понял, нечеловеческими методами. Ты имеешь в виду этого демонического зверя? Так и есть. Разве ты не чувствовал нечто похожее на демонического зверя позади тебя? Его внешний вид в точности совпадает с тем, что описал смертный из парящего племени как своего бога-покровителя зверя бесконечного неба. Те люди из храмов бесконечного неба, скорее всего, призвали зверя, чтобы вернуть свою репутацию, которую они потеряли из-за того, что ты убил их бессмертного зарождающейся души. Нет ничего удивительного в том, что кто-то не из нашего мира может выследить тебя. Ханли нахмурился и нерешительно спросил: «Зверь бесконечного неба?» Я обратил на это внимание, но этот конкретный зверь обладает магической силой только на уровне демонического зверя 7-го ранга, что намного уступает священной птице Мауланей. Как он может обладать такими способностями? Хе-хе, я слышал, что ты говорил о войне твоего континента против Мауланей и о том, как они вызвали проекцию своей священной птицы с помощью сокровища. Она просто обладала иллюзорным телом и возник в этом мире из ниоткуда. Судя по тому, что я почувствовал, у демонического зверя, преследующего тебя, настоящее тело. В этом случае кажется, что зверь бесконечного неба использует способность, подобную способности высшего демона, использует тело другого зверя, чтобы войти в наш мир. Не стоит недооценивать способности, которыми обладает его воплощение. Если у него будет достаточно времени, он превратится в ужасное существо. Насколько мне известно, есть несколько других подобных воплощений, которые бывали в нашем мире, и все они ужасающие. Обычным культиваторам их редко встречалось встретить. В мире смертных есть такие существа. Однако у меня нет времени продолжать болтать об этом. Неважно, демон он или святой зверь, старший знает, как сбежать от него. Будет очень проблематично, если я продолжу снимать печать. Когда Ханли скрыл свое духовное чутье, он заметил 3 культиваторов и демонического зверя вдали позади него. Монарх расщепления души монарха ответил: в высших царствах есть бесчисленное множество странных зверей. Кто знает, какие удивительные способности он использует, чтобы выследить тебя. Твои способы сдерживания зловещей ци неплохие, однако, кажется, нет другого способа, кроме как убить этого зверя. Однако я могу рассказать тебе о простой технике симуляции смерти, способном уничтожить все признаки жизни в твоем теле, но я не знаю, насколько это будет полезно. В конце концов, демонический зверь может не выследить тебя с помощью твоей ауры. Ханли замолчал, и затем холодный блеск вспыхнул в его глазах. Он яростно сказал: «Хорошо, тогда я убью этого зверя». Монарх расщепления души сказал тревожным тоном: «Боюсь, что у тебя не будет возможности убить этого зверя». Его сопровождают 2 великих бессмертных, и эта женщина в маске на средней стадии зарождающейся души, очевидно, святая. Тебе не стоит недооценивать ее. Если я не рискну, у меня не будет никаких возможностей. Мне придется относиться к своей второй зарождающейся душе как к одноразовому ресурсу, если я хочу добиться успеха, ледяным тоном сказал Ханли. Внезапно заговорила Серебряная Луна: «Мастер, если вы планируете сделать это, я хочу вам помочь». Услышав ее, Ханли спросил: «А как твои раны? Ты сможешь отвлечь их внимание как артефактный дух?» Серебряная Луна улыбнулась и сказала: «Я артефактный дух магического сокровища мастера. Независимо от того, насколько серьезными могут быть мои раны, до тех пор, пока летающие мечи мастера не будут уничтожены, я не умру. Мастеру не нужно сильно беспокоиться за меня».
Самое худшее, я просто усну в вашем магическом сокровище на несколько лет. Немного подумав, Хань Ли вздохнул. Хорошо. Поскольку наша нынешняя ситуация далека от хорошей, мне придется беспокоить тебя. После этого Хань Ли узнал заклинание симуляции смерти от монарха расщепления души и, запомнив его, сразу же положил руку на макушку. Его вторая зарождающаяся душа появилась по вспышке черного света и выплюнула флаг рассеивающийся инь изо рта. Затем она встряхнула флаг и подпрыгнула в воздух. В мгновение эка черные тучи собрались вокруг них, создавая водоворот дьявольской ци, который закрыл небо на целый километр. «Возьми это. Если святая бесконечного неба гонится за тобой со зверем, используй этот меч, чтобы атаковать его», — сказал Хань Ли внушительным тоном. Затем, взмахнув рукой, он вызвал маленький багровый меч и бросил его в черные облака. Это был кровавый дьявольский меч. После этого пронзительный крик эхом отразился от облаков, и меч разразился удивительной силой. Хань Ли мрачно посмотрел на дьявольское облако вдали, а затем призвал маленькую бутылочку взмахом руки и налил в рот каплю тысячелетнего духовного молока. Его тело ярко засветилось духовным светом, и он разорвал небо в лазурной полоске света. В чем дело? Если я не ошибаюсь, зарождающаяся душа чужеземца материализовалась и сбежала сама по себе. Когда женщина с фиолетовыми волосами увидела это, она невольно удивилась. Элегантный мужчина покачал головой и сказал серьезным тоном: «Это не может быть правдой. Если обычная зарождающаяся душа материализуется, ее тело не может двигаться само по себе. Тем не менее, этот человек сейчас бежит в другом направлении от своей зарождающейся души. Неужели он культивирует нечто похожее на технику 3 трупов?» На лице женщины с фиолетовыми волосами появилось задумчивое выражение. Если он пытается использовать технику двойника, пытаясь сбежать от нас, то у него ничего не выйдет. Зарождающаяся душа не сможет сбежать от нас, если мы знаем ее местонахождение. Теперь, когда нетронутая зарождающаяся душа сбежала, это похоже на технику шестикратного разделения души, которую культивирует даосист Гуй. Неужели это легендарная вторая зарождающаяся душа? Святая нахмурилась и почувствовала волну тревоги. Элегантный мужчина повернул голову к святой и спросил: «Святая, вы почувствовали нечто странное?» «Этого не может быть», — вздохнула святая. «Святому зверю удалось только внести след своего духовного чутья в этот мир. Потребуется более 100 лет культивации, прежде чем он сможет полностью использовать свое духовное чутье полностью. Его способности ограничены, поскольку его культивация на уровне демонического зверя 7-го ранга». Элегантный мужчина задумался на мгновение, а затем сказал: «Это будет несколько хлопотно. Поскольку мы не можем различить, кто из них настоящий, мы не можем позволить ни одному из них сбежать. Как насчет того, чтобы я взял на себя зарождающуюся душу, пока вы будете преследовать его тело со святым зверем? С моими способностями не нужно много времени, чтобы справиться с простой зарождающейся душой». «Этот план звучит надежно», — сказала женщина с фиолетовыми волосами с улыбкой. «Пока я рядом со святой, с ней ничего не должно случиться. Хотя эта зарождающаяся душа не может быть его основной душой, не убивая ее. Сначала попробуй найти технику для извлечения из него золотых прожорливых жуков». «Конечно», — сказал элегантный мужчина, — «я уже подумал об этом». Святая решила, что с этим планом нет проблем, и согласилась. Элегантный мужчина расстался с 2 другими и полетел вслед за второй зарождающейся душой Хань Ли в 30-метровой зеленой полоске света, исчезнув из поля зрения. Святая бесконечного неба и женщина с фиолетовыми волосами не меняли направления и продолжили преследовать Хань Ли. Вскоре они пролетели более 50 километров и сократили расстояние между ними и Хань Ли. «Мы должны быть на расстоянии около 30 километров от них. Серебряная луна, тебе пора выходить». Рукав Хань Ли задрожал, когда маленький серебряный волк вылетел из него и приземлился рядом с ним. Затем, размывшись в воздухе, серебряная луна приняла форму Хань Ли. Хань Ли криво улыбнулся в ответ, но, поскольку времени у него не было, он ничего не сказал и вызвал сумку для хранения и лазурную жемчужину размером с большой палец, передав их серебряной луне. Хань Ли объяснил: «Поскольку ты артефактный дух, без физического тела ты не сможешь ловко управлять магическими сокровищами. Возьми с собой золотых прожорливых жуков и молниеносную жемчужину. Если этот демонический зверь последует за тобой, думай только о том, чтобы ранить его. Все будет хорошо, если ты сможешь обездвижить его на время. Мастер, будьте спокойны. Если зверь бесконечного неба последует за мной, я не позволю ему легко сбежать». В образе Хань Ли серебряная луна взяла 2 сокровища и метнулась в небо в серебряной полоске света. Глава 898. Серебряный шелкопряд. Хань Ли посмотрел на преображенную внешность серебряной луны, когда она ушла, впечатлившись от ее иллюзии. Ее внешность и аура были точно такими же, как у него.
«Старший, думаете, иллюзорные техники Серебряной Луны позволят ей обмануть двух преследователей?» — спросил Ханли монарха расщепления души. «В любом случае, они, скорее всего, не смогут видеть сквозь нее, поскольку я тоже ничего не могу обнаружить. Твой артефактный дух абсолютно уникален. Даже я не могу полностью увидеть сквозь ее иллюзию. В один момент ее иллюзия слабее, а в другой — сильнее. Если бы не было святого зверя, они бы точно не смогли различить вас». Немного помолчав, чувство неловкости Ханли все еще сохранялось, но он все равно полетел в противоположную сторону от Серебряной Луны. Конечно, Ханли не мог знать, что-то, что он дал Серебряной Луне золотых прожорливых жуков, было непреднамеренно эффективным шагом. Когда бессмертные парящего племени увидели, что Ханли разделился на две части и двинулся в разные стороны, женщина с фиолетовыми волосами и святая переглянулись между собой с испуганными взглядами и остановились. Женщина с фиолетовыми волосами откинула волосы с лица и в изумлении щелкнула языком. Что это? Техника воплощения. Их ауры и духовная ци колеблются в одной и той же силе, и они кажутся совершенно одинаковыми. У этого культиватора действительно много техник. Почувствовав головную боль от этого, святая сказала, расстояние между ними слишком велико. Невозможно сказать, кто является настоящим. Я заставлю святого зверя их исследовать. Вскоре после этого женщина произнесла несколько слов бесконечному небесному зверю на древнем языке. Тело зверя вспыхнуло лазурным светом, и пара бычьих рогов на его теле стала прозрачной. Он несколько раз зарычал и дал святой ответ своим духовным чутьем. Это действительно хлопотно. Возможно, он обнаружил, что мы следили за ним через запах золотых прожорливым жуком. Оба двойника обладают жуками, и святой зверь не может их различить. Женщина с фиолетовыми волосами подняла бровь и сказала, и если это так, мы не можем позволить ни одному из них сбежать. Неважно. Каждый последует за одним из них. Теперь, когда мы так близки, и он использует такие уловки, чтобы разделить нас, то у него не должно быть больше козырей в рукаве. Раз он планирует разделить нас, значит, мы должны встретить его как полагается. На лице святой была холодная улыбка. Да, но я слышала, что, хотя этот человек обладает культивацией на средней стадии зарождающейся души, его способности не слабее, чем у культиватора на поздней стадии, встревоженно сказала женщина с фиолетовыми волосами. Однако он получил травму, поэтому вам не следует сильно бояться, если вы столкнетесь с его истинным «я». Я буду преследовать другого. Пока он не использует никаких злых техник передвижения, я смогу с ним справиться и присоединиться к вам. Пожалуйста, не беспокойся, бессмертная Сун. Хотя эта малиновая техника движения странная, она явно ему дорого обходится, иначе он бы уже использовал ее, чтобы сбросить нас. Ему удавалось сбежать от нас до сих пор, но я считаю, что он на грани. Я также могу защитить себя святым котлом, так что проблем не будет, с уверенностью сказала святая. В таком случае все должно быть хорошо. Тогда в путь женщина с фиолетовыми волосами улыбнулась, а затем метнулась вдаль в пурпурной полоске света, гоняясь за одним из Ханли. Святая последовала за другим с холодным блеском в глазах. Монарх расщепления души сказал обеспокоенным тоном, они разделились, как ты и ожидал. Малыш Хань, твой план разделить их был действительно эффективным. Похоже, что у их святого зверя есть всего лишь доля его души, и ему все еще не хватает способностей. Даже если ты не убьешь этого бесконечного небесного зверя в ближайшее время, продолжительность освобождения печати истечет, и два великих бессмертных вернутся. Тебе грозит катастрофа, не говоря уже о том, что со святой бесконечного неба будет трудно справиться. Ханли использовал свое духовное чутье, чтобы взглянуть на преследующую его святую. У меня есть план. Я не собираюсь убивать женщину, а только святого зверя. Это не должно занять много времени. Что? Интересно подождать и посмотреть на то, что будет дальше, с тоном любопытства сказал монарх расщепления души. Ханли не ответил. Он чувствовал, что в нужный момент у него будет возможность все показать, чем сейчас тратить время на разговоры. Он сделал круг и хлопнул по сумке для хранения, выпустив несколько тысяч золотых прожорливых жуков. Они образовали золотое гудящее, вращающееся в воздухе облако. Затем из его рукава вырвалось несколько десятков сверкающих золотых летающих мечей. Под контролем заклинания они превратились в более 100 удивительных мечей, обернувшись вокруг его тела. Сделав жест заклинания рукой, он закричал «Соединись!». Мечи в воздухе дрогнули и метнулись вверх, заполнив небо ослепительным золотым светом. В мгновение ока они превратились в огромный меч длиной 20 метров. Затем Ханли открыл рот и выплюнул шар фиолетового пламени. Он тут же превратился в птицу длиной в фут, которая полетела к огромному мечу. Фиолетовая огненная птица взорвалась и покрыла огромный меч слоем фиолетового пламени.
Затем внутри фиолетового пламени вспыхнуло бесчисленное количество дуг молнии, демонстрируя огромную силу. Хань Ли нахмурился при виде это. Немного подумав, он выплюнул туманом лазурной ци на меч. Внезапно искрящаяся молния на мече исчезла без следа. Затем он отдал мечу ментальную команду, и тот скрылся в черных облаках. Глядя на это, Хань Ли кивнул с довольным выражением на лице. В этот момент на горизонте показалось слабое пятнышко света. Это была святая бесконечного неба. Хань Ли прищурился при виде нее и, взмахнув рукой, окружил себя лазурными мечами, которые стали кружить вокруг него. Затем из его рукава вылетел синий щит, заблокировав его с тыла. Взмахнув ладонями, он вызвал древнее пурпурное зеркало, которое он приобрел в долине падения демонов. В другой его руке был талисман духовного подчинения. После снятия печати ограничения души последнее использование его талисмана должно поднять уровень его культивации до еще более высокого уровня, чем в последние 2 раза, когда он его использовал. Подумав так, он тихо ждал, пока прибудет святая. Хотя святой зверь не обладал высоким уровнем культивации, его скорость была действительно необычной. В мгновение Ак приблизился к Хань Ли на несколько сотен метров. Хань Ли холодно взглянул на святую и зверя бесконечного неба. Кроме его большой бычьей головы, он не смог разобрать ничего особенно страшного. По сравнению со зверем, святая бесконечного неба была гораздо привлекательнее. Она обладала выдающимся и неповторимым очарованием, не говоря уже о ее чрезвычайно мощном уровне культивации. Пока Хань Ли рассматривал ее, святая делала то же самое. Она была несколько встревожена молодым видом Хань Ли, но ее внимание было немедленно привлечено к огромному облаку золотых прожорливых жуков в небе. Она не могла сдержать свой восторг. Святая на мгновение замешкалась, словно желая что-то спросить. Однако у Хань Ли было ограниченное количество времени до того, как печать ограничения души снова вступит в силу, и он также боялся, что она обнаружит огромный меч, спрятанный в небе. Не интересуясь тем, что женщина хочет спросить, он молча указал на золотых прожорливых жуков в небе и приказал им атаковать ее. Затем лазурные летающие мечи, развивающиеся вокруг него, тоже метнулись к ней. «Тебе жить надоело». Святая бесконечного неба при виде этого пришла в ярость и подняла руку, стряхнув темно-зеленый браслет из ее запястья. Он значительно увеличился в размерах и бросился навстречу мечам. Другой рукой она подбросила в воздух сумку для хранения с духовным зверей. Во вспышке золотого света появилось более 10 огромных, полностью эволюционировавших золотых прожорливых жуков, которые метнулись к облаку насекомых. В этот момент она все еще не заметила, что к ней приближались черные облака. Нефритовый браслет был мощным древним сокровищем. Как только с ним соприкоснулись лазурные мечи, он тут же стал вращаться быстрее, сметая собой мечи. Когда Хань Ли увидел, что мечи оказались совершенно эффективными, его сердце задрожало. Кроме того, у дюжины зрелых золотых прожорливых жуков было огромное преимущество перед роем Хань Ли. Хань Ли прекрасно понимал, что, хотя его собственные жуки намного превосходили в численности, они не могли причинить зрелым жукам. Скорее, полностью зрелые жуки могли просто сожрать его собственных. С угрюмым выражением на лице Хань Ли молча ударил талисманом духовного подчинения по своему телу, мгновенно начав трансформацию. Все его тело засияло багровым светом, покрываясь красными чешуйками, а на его голове выросли 2 огромных драконьих рога. Затем тело Хань Ли покрылось удивительной аурой. Святая в шоке вскрикнула, что это за техника. Но затем без малейшего страха она открыла рот и выплюнула свое магическое сокровище — шарф. Он обвился вокруг ее тела, увеличившись в размере до 10 метров в длину. Вскоре он превратился в изображение огромного серебряного шелкопряда. Хань Ли был поражен при виде этого. Пока он думал о способностях сокровища, изображение шелкопряда засветилось ярким светом, и он ожил. Открыв рот, он выпустил потоки серебряной нити в направлении Хань Ли. Хотя между ними было 300 метров, плотные потоки серебряной нити мгновенно сократили расстояние. Недолго думая, Хань Ли указал на синий световой щит. Щит сразу же превратился в большой световой барьер и полностью окутал Хань Ли. Затем он открыл рот и выплюнул шар пурпурного пламени на свой барьер. Из светового барьера вырвалась фиолетовая ледяная ци и покрыла площадь в 10 метров перед ним. В следующее мгновение перед ним поднялась фиолетовая ледяная стена высотой 30 метров. Глава 899. 2 котла. Серебряные нити с мощным хлопком ударились о ледяную стену, пробив множество отверстий. Казалось, ледяная стена вот-вот разлетится на осколки. При виде этого Хань Ли взмахнул рукой и ударил ледяную стену заклинанием.
Фиолетовый свет проник сквозь ледяную стену, излучая удивительную ледяную ци. В этот момент не только был восстановлен ущерб от серебряных нитей, но и стена уплотнилась еще на один слой толстого пурпурного льда вокруг него. Кроме того, ледяная ци в мгновение ока превратилась в пурпурное пламя и распространилась по серебряным нитям к магическому шарфу. Казалось, будто тонкие пурпурные змеи яростно набросились на него. В шоке святая подумала, что это за порочная техника. Несмотря на удивление, она совершенно не замедлились. Она подняла руки в жесте заклинания, а затем изящно указала на расшитый шарф. Портрет серебряного шелкопряда снова открыл рот и выплюнул клубок белого пламени. Клубок распространился по серебряным нитям к фиолетовому огню, встретившись в атаке. Оба пламени быстро столкнулись друг с другом на серебряных нитях и переплелись вместе, но через мгновение фиолетовые языки пламени стали вытеснять белые, захватывая серебряные нити. Святая при виде этого неосознанно нахмурилась и произнесла несколько слов на древнем языке. Внезапно бесконечный небесный зверь издал низкий рев и выплюнул поток лазурного пламени, который слился с белым. Объединившись, лазурно-белое пламя на какое-то время смогло заблокировать фиолетовое ледяное пламя. В этот момент святая махнула рукой, и в ее руках появился восьмиугольный металлический кулон, который она подбросила в воздух в следующее мгновение. Затем металлическая подвеска мгновенно превратилась в огромную диаграмму Багуа, пылающую алым пламенем, и направилась в сторону Ханьли. Ханьли невольно стиснул зубы при виде этого. Недолго думая, за его спиной грянул гром, вызвав пару серебряных крыльев. В тот момент, когда диаграмма Багуа должна была настичь его, он размылся и исчез во вспышке серебряной молнии. Затем Ханьли появился на расстоянии 100 метров с взмахом крыльев и снова исчез. Молниеносное движение. Когда святая увидела, что Ханьли приближается к ней, она пробормотала название этой знаменитой техники с торжественным выражением лица. Затем она сделала древний жест заклинания и заставила бесконечного небесного зверя выплюнуть море белого тумана, а затем быстро укрылась в нем. В мгновение океана и зверь полностью исчезли в тумане. Вскоре раздался еще один раскат грома, и Ханьли вновь появился рядом с туманом с удивленным выражением на лице. Он не смог найти никаких следов святой в белом тумане, поскольку он полностью блокировал его духовное чутье от проникновения в него. Однако у него не было времени, чтобы позволить им прятаться. Ханьли махнул рукой с ледяным выражением на лице, вызывая перед собой древнее пурпурное зеркало. Затем, держа в руках зеркало, он влил в него всю свою духовную силу, заставив его пульсировать светом. В результате из зеркала вышел луч сверкающего пурпурного света и пробился в туман. От луча пурпурного света белый туман вздрогнул и рассеялся, оставив святую без укрытия. Но в этот момент из оставшегося тумана вырвалось лазурное пламя, не позволяя фиолетовому свету продвигаться дальше. Ханьли быстро сосредоточился на источнике этого пламени и еле различил в тумане силуэт бесконечного небесного зверя. Однако рядом не было и следов святой. Ханьли обрадовался увиденному. Изначально он планировал найти способ разделить женщину и святого зверя, но теперь, когда она сама непроизвольно сделала это, перед ним появилась крайне редкая возможность. Хотя он не знал, где пряталась святая бесконечного неба или какую технику она готовила, он не мог позволить этой возможности ускользнуть. С этой мыслью Ханьли без малейших колебаний отправил ментальную команду. Огромный меч, спрятанный в облаках вверху, внезапно издал громкий вой и разразился молниеносной вспышкой в облаках, обрушившись на зверя с поразительной скоростью. Пылающий пурпурным пламенем и золотой молнией меч оставлял после себя раскаты грома. Это продлилось всего лишь несколько минут, а затем он разделился на части. Ханьли смотрел на это с восхищением, но вскоре он изменился в лице. Тело бесконечного небесного зверя превратилось в клубы белого тумана, и он исчез из поля зрения. Потеряв рассудительность от волнения, Ханьли не заметил иллюзию зверя и совершил импульсивный поступок. «Нехорошо!» — тревожно крикнул Ханьли. Больше не пытаясь найти истинное тело святого зверя, он быстро удалился, но над ним сверкнул плотный поток лазурного света, который замедлил его движение. В тот же момент он услышал, как святая повторяет заклинание. Ханьли поспешно поднял глаза и увидел шар серебряного света. Святая плавала в 100 метрах над ним, и на ее лбу появились древние серебряные иероглифы. Пока она продолжала произносить заклинание, в ее руке появился маленький котел. Затем котел выпустил плотный поток серебряного света, который окутал область в 100 метров вокруг него. «Небесный котел!» Тревожно вскрикнул Ханьли, и его лицо стало смертельно бледным. Он поспешно заглянул внутрь себя и обнаружил, что небесный котел был в безопасном месте. Что происходит? Неужели в этом мире есть второй небесный котел? Однако у него не было времени размышлять над этим.
В мгновение ока маленький котел над ним засветился ярким светом и увеличился в размерах до 12 метров. Затем, по приказу печати заклинаний святой, котел сверкнул ослепительным светом и выпустил бесконечный поток сверкающего лазурного песка. Песчаная струя сгустилась в облако, а затем стала окутывать Ханли. Когда Ханли увидел это, его крылья вздрогнули, и серебряная молния сверкнула у него за спиной. Но затем из белого тумана послышался слабый раскат грома. Звуковая волна грома пронеслась мимо Ханли и заставила серебряную молнию его крыльев полностью исчезнуть, временно отключив его молниеносное движение. Что это за способность? Ханли тревожно взглянул на туман и увидел слабый силуэт бесконечного небесного зверя с краю, но не смог определить, было ли это его подлинное тело. Из-за облака песка в 30 метров над собой Ханли не мог спастись от него. Он только указал на свой синий и окутал себя синим световым барьером. Как только песок и синий световой барьер соприкоснулись, лазурный песок засверкал ярче и массивно расширился в размерах. При столкновении с синим световым барьером каждая песчинка увеличивалась до размера валуна. Серия грохотов эхом разнеслась по воздуху. Независимо от того, насколько мощным может быть синий световой барьер, он не смог выдержать такое огромное количество мощных ударов. В одно мгновение он расплылся и потускнел. Кроме того, облако песка раскололось на две части и превратилось в двух водяных драконов, обвивающих световой барьер, чтобы ограничить Ханли. Недолго думая, Ханли открыл рот и выплюнул маленький котел. Затем он провел пальцем по нему, и на его поверхности появилось голубое ледяное пламя. Это было божественное духовное сокровище, которое он культивировал до своего первого слоя, небесный котел, хотя он мог использовать только небольшую часть мощности котла. У Ханли не было другого выбора, кроме как использовать его, поскольку он был на грани. Он провел рукой по поверхности котла, и волна синего света вылетела из него, плотно обвив котел. Затем Ханли развел руками и щелкнул пальцами в направлении двух песчаных водяных драконов. В мгновение ока в них метнулась дюжина полосцы лазурного меча, которая яростно метнулась в драконов. В результате дюжина отверстий размером с большой палец появилась в их головах, но это не дало особого эффекта. Ханли почувствовал, как его сердце задрожало. Пока он думал, как избежать атак, его тело стало тяжелым, как гора, и его действия были остановлены, что полностью ограничило его движение. Водяные драконы появились перед ним и метнулись в него, рассыпавшись в песчаные облака при ударе. Затем с ярким светом, сверкающим вокруг тела Ханли, облако песка сгустилось в гигантский кокон вокруг него, прочно запечатывая его внутри. Сначала святая была потрясена, когда Ханли вытащила маленький котел, похожий на ее собственный священный котел, но когда она увидела, как легко Хань был пойман в песок, она просто улыбнулась. Мощь песка священного котла была невероятно сильна. Когда кто-то был пойман в ловушку, он был полностью в ее власти. Даже культиватор на поздней стадии зарождающейся души не смог бы сбежать оттуда за короткое время. Раздался громкий взрыв, когда синий световой барьер Ханли был разрушен, и еще один слой песка немедленно обернул его тело. В этот момент женщина почувствовала себя непринужденно и стала спускаться, стоя на вершине своего огромного котла. Но через 30 метров произошло нечто неожиданное. Кокон внезапно засветился бесчисленным количеством лучей со всех сторон. Прежде чем святая смогла отдать новый приказ, песчаный кокон рассыпался в облако песчинок и неподвижно завис в воздухе. В центре песчаного облака был большой ослепительно-синий свет. Ханли был внутри, держа в руке маленький котел, глядя на святую. Святая внезапно остановилась и посмотрела на Ханли с мрачным выражением на лице. Она не верила своим собственным глазам. Ханли холодно фыркнул, хлопнув крышкой небесного котла. От котла тут же по воздуху распространилась рябь синего света, окружив его, в результате чего окружающий его песок стал таять, будто синий свет поглощал его. Святая была дико встревожена увиденным и поспешно сделала жест заклинания рукой, приказав песку возобновить атаку. Однако песок не двигался с места, словно полностью потеряв связь с духовным чутьем святой. Внезапно на лице святой отразилась паника, и она топнула на огромный котел. Некоторое время он продолжал вращаться, а затем изверг ослепительный лазурный свет в направлении Ханли. Глава 900. Поразительное изменение. Ханли прищурился и начал распространять первый слой техники запечатывания артефакта из небесного котла. Из котла послышался драконий крик, и крышка котла поднялась в воздух в полоски синего света, являя радужный свет, сверкающий внутри. Внезапно море лазурного света, которое святая использовала, чтобы заморозить движение Ханли, было быстро поглощено в небесным котлом. Они оба были потрясены при виде этого. Огромный котел святой издал странный гул и внезапно выпустил полоску лазурного света.
Святая стала смертельно бледной от этого внезапного изменения и поспешно сделала жест заклинания рукой, приказав котлу остановиться, но ее команды были неэффективны, и котел исчез в небесном котле внизу. Яростная тревога наполнила разум святой, но на этом она не остановилась. Небесный котел внезапно вылетел из рук Ханьли и развернулся в воздухе, а затем развернулся горлышком в сторону белого тумана сбоку. В тот момент, когда котел засветился белым светом, из тумана раздался жуткий рев, а затем в небо вылетел черный силуэт. Это был водяной дракон с головой быка, бесконечный небесный зверь. Затем из небесного котла вырвался лазурный туман и погнался за бесконечным небесным зверем на невероятной скорости, мгновенно окутав зверя. Бесконечный небесный зверь дико взвыл и стал бороться изо всех сил, но лазурный туман крепко схватил его, словно не обращая внимания на атаки зверя. В следующее мгновение туман развернулся, схватив зверя, и метнулся назад в котел. Затем крышка котла крутанулась еще раз и закрыла котел. Этот странный поворот событий произошел в мгновение ока. Выражение лица святой стало совершенно бледным. Она не верила своим глазам. Было ясно, что она изначально выигрывала битву. Как так случилось, что она так быстро упала в пропасть поражения? Ханьли не только сбежал из ее песчаного кокона, но и схватил и святой котел, и воплощение святого зверя. Однако святая даже в такой ситуации могла сохранять самообладание. Она пристально взглянула на небесный котел в руках Ханьли. Она прекрасно понимала, что все это произошло из-за этого котла. Потеря контроля над священным котлом, должно быть, произошла из-за связи между ним и котлом Ханьли. Она должна была заполучить этот котел во что бы то ни стало, в мгновение ока святая решила. Ханьли был в восторге от этого внезапного поворота событий, но, увидев, как ледяной взгляд женщины промелькнул мимо него, он улыбнулся, точно зная, о чем думает женщина. Затем, взмахнув крыльями, он исчез во вспышке серебряной молнии и вновь появился в 100 метрах. Затем он без каких-либо колебаний поманил свои летающие мечи, сделав жест заклинания. Лазурный свет вспыхнул вокруг его тела, а из его тела стала распространяться удивительная духовная ци. Затем он открыл рот и выплюнул несколько глотков крови в воздух. Они превратились в нити кровавого тумана, а затем трансформировались в странный лазурно-красный цвет. Кроме того, его цвет лица с удивительно ярким оттенком превратился из темно-красного в кроваво-красный, а фигура в тумане крови стала нечеткой. Нехорошо. Увидев действия Ханьли, святая сразу подумала о чем-то и закричала в панике. Она подняла руку и выпустила 2 луча серебряного света, которые превратились в бесчисленные серебряные нити в воздухе, пытаясь накрыть Ханьли. Но к тому времени, как огромный меч вернулся к Ханьли, его изображение в багровом тумане начало размываться, и он исчез из поля зрения. В следующий момент темно-красный свет засиял на горизонте, а затем и вовсе исчез. Сердце святой дрогнуло, и она быстро высвободила свое духовное чутье, но Ханьли уже был вне пределов досягаемости ее духовного чутья из-за своего кровавого теневого уклонения. Женщина замерла на месте с пепельным цветом лица. В тот же момент, более чем в 500 километрах, элегантный мужчина с странным выражением взглянул на бескрайние равнины. Вокруг него вращалось 9 гудящих темно-зеленых колес. Техника древесного перемещения. У него все еще остались силы использовать эту технику, когда я нанес ему столько ран. Хотя этот дьявольский артефакт очень мощный, он рискует подвергнуть себя побочной реакции при его использовании. Однако ему не выжить. Это просто зарождающаяся душа. С нынешними повреждениями его тело скоро исчезнет. Однако у меня плохое предчувствие. Неужели это как-то связано с остальными? С горящими глазами бормотал про себя юноша, глядя в другом направлении. Немного поколебавшись, он соединил 9 своих колес в одно и выстрелил в небо в виде темно-зеленой полоски света. Под ничем не примечательным кустом в землю был воткнут сверкающий черный флаг. В нем была дыра шириной в полфута, где внутри нее лежала темно-зеленая зарождающаяся душа размером с дюйм. Черная ци вращалась вокруг ее тела, пока она тихо впитывала чистую дьявольскую ци в флаг, чтобы восстановить свои раны. В другом районе равнин прекрасная женщина с фиолетовыми волосами использовала древние нефритовые сокровища, чтобы поймать в ловушку несколько тысяч золотых прожорливых жуков. Она заблокировала удар молнии, а затем с легкостью пронзила тело чужеземца одной атакой. Однако тело чужеземца в этот момент засверкало серебряным светом, раскрывая тело очаровательной женщины. Затем она рассыпалась в серебряные пятнышки и исчезла. Женщина с фиолетовыми волосами была обескуражена произошедшим. 4 часа спустя элегантный мужчина, женщина с фиолетовыми волосами и святая бесконечного неба встретились. Они рассказывали друг другу о случившемся и с тревогой переглянулись между собой.
Элегантный мужчина нахмурился и угрюмо сказал: «Вы хотите сказать, что мы не только не приобрели технику выращивания золотых прожорливых жуков, но и потеряли священный котел и святого зверя?» Женщина с фиолетовыми волосами сказала мрачным тоном: «Священный котел не имеет значения, поскольку у нас есть другая альтернатива призыву святого зверя. Однако, я боюсь, что пленение воплощения святого зверя вызовет ярость святого зверя в высшем царстве. Мы должны вернуть его». «Мы были слишком небрежны», — сказала святая с исключительным спокойствием. «Я не думала, что у этого человека будет какой-то метод сдерживания священного котла. Мне придется отправиться в Великую Империю Цзинь, чтобы вернуть воплощение святого зверя. И тот странный маленький котел, который использовался для управления нашим священным котлом, тоже не стоит недооценивать. Я подозреваю, что его котел — это божественное духовное сокровище божественного, по которому был сделан наш священный котел. По-другому этот никак не объяснишь. Божественное духовное сокровище. Это маловероятно, с сомнением сказала женщина с фиолетовыми волосами. Эти сокровища — не то, что может появиться в этом мире. Были сокровища, которые древние культиваторы вынесли из высшего царства. Техника изготовления священного котла появилась в результате того, что наш гениальный предок приобрел после использования секретной техники для общения со святым зверем. Разве может божественное духовное сокровище оставаться в мире смертных? Элегантный мужчина покачал головой и сказал: «Возможно, это не так. Поскольку высшие демоны смогли появиться в нашем мире смертных, возможно, в нашем мире также есть несколько божественных духовных сокровищ». Когда святая и женщина с фиолетовыми волосами услышали упоминание о высшем демоне, они изменились в лицах. Женщина с фиолетовыми волосами фыркнула и сказала: «Стоит сказать, что высший демон был слишком опасен, но это позор, что у нас не было возможности с ним бороться. Однако дьявольские техники перемещения невероятны. Он легко смог пересечь наши равнины и войти в Великую Империю Цзинь». Элегантный мужчина вздохнул и сказал, криво улыбнувшись: «Это потому, что высший демон был тяжело ранен. Если бы он столкнулся с нами, мы бы преследовали его, не давая ему найти время для исцеления. В противном случае демон принес хаос в наши равнины». С мрачным выражением на лице святая сказала: «Независимо от того, является ли этот котел настоящим божественным духовным сокровищем, он убил многих из наших бессмертных и схватил святого зверя. Мы не можем оставить все как есть. Поскольку священный котел был захвачен у меня, я должен отправиться в путешествие, чтобы лично найти его и воплощение святого зверя. Иначе мы не сможем ответить на вопросы святого зверя во время следующего призыва». Двое других, услышав это, переглянулись между собой, словно боялись озвучить свое мнение. Затем элегантный мужчина кивнул и сказал: «Поскольку святая испытывает сильные переживания по этому поводу, вы можете отправиться в Великую Империю Цзинь. Однако многие секты культиваторов Великой Империи Цзинь предвзято относятся к бессмертным из наших парящих племен. Вам лучше держать свою личность в секрете. В конце концов, культиваторы из Великой Империи Цзинь должны обладать мощными способностями. Сначала вам следует посетить секты рассеивающейся инь и узнать, действительно ли этот человек старейшина этой секты. После выяснения его личности вы должны немедленно вернуться на наши равнины, и мы предоставим вам всю нашу силу». «Я понимаю. Поскольку возможности этого человека, скорее всего, выходят за рамки моих, я не стану безрассудно предпринимать какие-либо действия». Таким образом, три быстро пришли к согласию. После того, как святая бесконечного неба закончила свои дела, она отправилась в Великую Империю Цзинь на поиски Ханьли. Провинция Ля Великой Империи Цзинь была одной из 108 провинций империи. Она была разделена на 10 префектур, но большинство из них располагалось в заснеженном районе, где жили немногие. Даже более преуспевающие из этих префектур были все еще несколько нищими. Мистическая река провинции Ля, вторая по величине река провинции, и она была одной из немногих рек, которые не замерзали во время паводка. В результате, всякий раз, когда приходило время, торговцы и путешественники использовали эту реку для своих путешествий, поскольку она была намного удобнее, чем карета или лошадь. На каждом участке реки патрулировали корабли империи. Но, несмотря на это, на реке все еще было много преступников, которые часто захватывали торговые корабли. Поэтому более крупные судовладельцы нанимали квалифицированных мастеров боевых искусств в качестве охранников. Ван Тэцан был типичным примером такого охранника. И, как подсказывает его имя, он хорошо владел копьями, но это было вторично по отношению к его огромному опыту в качестве охранника. Он был охранником более 20 лет, превратившись из горячей головы в опытного и глубокого практикующего цзинху. В данный момент он неуклонно стоял у носа корабля, положив руку на перила лодки. Он осматривал близлежащие воды со спокойным выражением лица.
В этом путешествии он был всего лишь обычным телохранителем. Единственная особенность этой работы заключалась в том, что, по слухам, владелец корабля был доверенным лицом очень важного государственного чиновника. При этом большинство бандитов не желали предпринимать действия против корабля, даже если его охраняли не очень сильно. На протяжении всего этого пути ничего не произошло, что еще больше доказывало этот факт. Потерявшись в своих мыслях, он вспомнил, как щедро заплатил ему владелец корабля. На эти серебряные монеты его жена купила хороших тканей для изготовления нескольких комплектов одежды. С этой мыслью Ван Тэцан невольно улыбнулся, думая о своем 7-летнем сыне. Внезапно раздался женский крик: «Там огромный кусок льда!» Это... Кажется, внутри кто-то есть.